следующий номер на нашем шоу. И мы вручаем, конечно же, вам подарки. От магазина «Веселая затея» мы всей вашей команде вручаем вот такие изумительные шарики. Но настоящим воинам мы вручаем вот такие пиратские шляпы от магазина «Мир праздников», чтобы воины хоть немножко озорничали, а то все так серьезно. Держи шляпы. Ну и, конечно же, нас не могли не покорить две девчонки, которые наравне с мальчишками такое вытворяют, просто страшно становится. И мы дарим специальные вам призы. Вот такие браслетики. Браслеты носите или нет? Да, говорят. Ну, тогда это вам. Ну что, шляпы примеряйте, шарики раздавайте. Спасибо. А следующий номер 24 у нас пройдет, выступит Илья Платонов. Он исполнит песню Виктора Цоя «Место для шага вперед». Серьезная. А ты поешь что-нибудь еще веселенькое? Да? Да. А что, например? Есть у меня еще другая. Еще есть такая песня «Оранжевый галстук». Ну вот, а я уж подумала, что ты только серьезные такие песни поешь. Ну что ж, мы вручаем тебе. Я так поняла, что песни мы поем как настоящий супермен, любых вообще. Могу про галстук, могу про белое солнце, все могу. Мы тебе дарим от магазина «Мир праздника» вот этот вот новогодний карнавальный костюм супермена. Держи. А также от магазина «Котофей» волшебный воздушный шарик. Конечно же, на память, на елку новогодний шарик от дома Кунг-Фу, ну и маме сувенир.
26 выступит наш самый юный участник шоу талантов Тимур Рыльский. Песня «Светофор». Встречаем! Тимур? Нет? Что ж, тогда на сцене танцевальная группа «Капитошка» с танцем «Валенки». Хорошая песня, маленький, валенки, да, валенки, умеем большие старенькие, они нельзя валенки носить, а девчонки милому сходить, валенки, да, валенки, умеем большие старенькие, ой, валенки, да, валенки, умеем большие старенькие. Как же я любила, по 28 выступает Вячеслав Иванов с песней Егора Решетника «Будильник». Мой будильник сходится.
вручаем тебе, конечно же, приз от «Веселые затеи». Ну и, конечно же, вот такой интересный умный приз от Дома Кунг-фу. Магнит, книжка, наклейка. Ну а маме красивая сказка от компании Avon. А сейчас к нам прилетят настоящие розовые феи. Встречайте, танец розовой феи, который исполнит нам студия «Фонарики». Можно
детских сказок. Но все точно знают сказку, песня из которой сейчас прозвучит. Давайте я начну рассказывать, а вы попробуйте угадать, что же это за сказка. Бедную падчерицу заставляли делать всю самую грязную, тяжелую